Я всех приветствую на своем канале Рыбалка по-херсонски. Это анонс. В ближайшие несколько дней выйдет видео, которое я давно обещал. И я его сниму два в одном. Так сказать, как бы говорил о том, что сниму отдельное видео про твичинг, так сказать, все про воблера, чем ловлю, так сказать, и как. И отдельное видео про микроджиг, так сказать, ловлю окуня. Этой осенью также хочу освоить ловлю судака, поэтому потихоньку тоже приобретаю приманки, так сказать. В большей степени, конечно, мониторю YouTube. Много у меня, так сказать, и я подписан, и на меня людей, которые для меня, ну, как бы являются довольно-таки авторитетными. Поэтому ожидайте, на днях выйдет видео, где я расскажу о, так сказать, о том, о чем я давно обещал. Так что ждите, оно выйдет на днях. С вами был Олег Титаренко. До скорых встреч. Пока-пока.